Вітаю! в ефірі програма родом з України. Сьогодні ви зануритесь в цікаву історію життя радянської та російської актриси, народної артистки СРСР Інни Макарової. Легендарні ролі у фільмах Молода гвардія, дівчата, висота, одруження Бальзамінова зробили Інну Макарову улюблені глядачів та режисерів, які мали за честь попрацювати з такою гарною та розумною жінкою. Чому з часом такими дорогими стають фотографії минулих років? Молодість, спогади, сполохи пам'яті все в цьому клаптику фотопаперу, як навчитися не рахувати літа, який віднайти спосіб, аби розгладити зморшки душі? Ці думки не відпускали мене під час розмови з Інною Макаровою, з яких глибин чи вершин. Прийшло до неї це розуміння не пам'ятати і не тримати зла на людей, як її героїні. Можливо, саме за цю властивість її характеру любили і люблять Інну Макарову не одне покоління глядачів. Книгу, яку вона написала не так давно, називається Благодаріння. Саме дарувати благо і прийшла Інна Макарова в цей світ. нам подавали, каким вино нас угощали. Пошла место, о, а о, что о, здесь? Ты площадка, что ли. ли? Украина-то для вас, тем более Киев. Это ведь не абстрактное понятие. Ну, конечно, нет, далеко нет. Ну, прежде всего, я поехала в Киев первый раз в 1949 году. Он, Крещачик еще был разрушен. Ой, ну какой был красивый Киев? Он цве весна. Или лето, лето было, свело все. И вот э, съемки шли Тараса Шевченки э, в Лавре. Какая красота! Днепр! Вообще-то все было так прекрасно. А главное, у меня всегда вот это Лавра, Владимирский собор. Я же родилась в день Владимира. Это мой престольный, да. Когда я увидела эту красоту, Владимир, Владимирский собор и Лавру, я... Вот, вот это вот то, что я хотела бы увидеть. И вот вы в своей книге «Благодарение» пишете об этом, о Киеве, о том, как вы вот впервые побывали на съемках фильма Тараса Шевченко. А ведь потом Фильм Высота непродзержинск И вот да, в да, самом да, начале, да, после да. титров, режиссер зархи, автор сценария, актеры написано благодарим рабочих завода Днепросталь конструкция, город Непродзвершен. Да, ну это было замечательно. Я, конечно, как-то я сразу была ориентирована. Вы знаете, даже на первом курсе вот Луков начинал делать фильм. Это было в Донбассе. Но я сбежала, потому что я снималась, а меня взяли в окружение героини. С первого курса Герасим запрещал нам сниматься еще. Но так как жили-то трудно, и декан нам устраивал какие-то такие, отмечал там, что вроде мы были на лекции. Но тогда мне не удалось приехать. Первая это была молодая гвардия, конечно. А вторая вот высота. То есть после Киева, Киев это особо. непродзержинск ну, Днепропетровск, естественно, прелестный город. И там съемки тоже шли, высоты. И вот э, на строящиеся домни номер 13 мы ее назвали, потому что там строилось 12. Э, и мы снимали на настоящие строящиеся домни. И, конечно, э, то, что впервые съемочную группу художественного фильма пустили на такой объект, как металлургический комбинат, это было нечто особое. До этого нет, не разрешали. Только, э -э, видимо, документальные были фильмы. Комбинат был огромный. Боже мой, какая это была рукотворная красота, о чем там идет э, и речь. И более того, э, мы приехали, а строители устанавливали мировой рекорд по скоростному строительству доменных печей. Вы представляете, как мы были необходимы им в этот момент? Но они нас встретили очень хорошо, провели беседу по технике безопасности и пустили на высоту. А ну, ка мамы, туши свой премус, слышишь? Королева здешних мест, всей высоты. Разрешите представиться. Батечник. Катя. Прочитал. Сами кололи. А вам что? Да ничего. Спокойно. Это для вашего брата, чтобы не забывали. А то вечером целуется, а утром не забывают. Подожди. Ну как задумала, товарищ Петрошек? Отвяжись-то со своим комсомолом! Ну вот еще. Ага! Процентов не хватает, да? При чем здесь процент? Комсомол есть союз сознательной молодежи, которая. А если я не сознательная? Ветру? А вы боитесь, высоты? Я нет. Но никто из актеров. Иначе сниматься было бы нельзя просто. Ну что вы, все же видно? на высота 40 метров, 50-60, плашниковая площадка там. И вы знаете, я нет, я не боялась. Но с детства боялся двухметровой высоты сам постановщик фильма Александр Григорьевич Зархи. Господи, надо было видеть, как он поднимался. Я уж не знаю, как он поднимался, это же болезнь. Но наверху он буквально влипал в стенку домной. И если видел, что актеры на каком-то подозрительном месте, а мы же бог знает, на каких досточках снимались, он командовал так, приготовились, начали мотор, потому что его мутило. Инна а вот какой партнер был Рыбников? С ним было легко? Трудно? Партнер он был не очень легкий. Он несколько был в себе такой всегда. Актер потрясающий. Его, конечно, он не доиграл. Ничего, я с детства босиком привыкшая. Короли все очень даже удивляются. Это точно. По всей загранице слух прошел. Принцесса и босиком ходит. Никакие драгоценные дары не берет. Кроме этого, портвейна. Спокойно. А вот если дождик хлынет. А вы бы мне зонтик подарили. Никогда в руках не держала. Ну что, зонтик, у меня для вас другие дары есть. Это какие же? Ну вот, вечер вот этот, например, могу подарить. Речку бурную, сеть особую. Знаете, чтобы звезды ловить. А вот заряд зайдет, тоже ваше будет. Чудной какой. Вот, вы знаете, интересно, что вот, бывает так, что песня, которая вот, э, рождается, так сказать, или первый раз, когда зрители услышали фильм, потом становится гимном. Вот так, как случилось с фильмом э, «Десант за и так случилось и с «Высотой». Да. И вот, вы знаете, э, я часто в Днепродержинске, на съемках в Днепропетровске. Да. Он ой, высота этот наш, он ой, мои дорогие, ой, Макаров, ой, как ой. я хочу им передать привет, пожалуйста, не продержимся. Я вас помню всю жизнь, очень люблю, и хочу, чтобы жизнь наладилась, и чтобы вам, кроме воспоминаний, во-первых, был в этом году хороший урожай, я знаю, что все что-нибудь в огороде сажают, чтобы возродилась промышленность чтобы были у нас по-прежнему родные, дружеские отношения. У меня лично они неизменны. Я не политик, я человек просто. Я вас очень люблю и вспоминаю Днепродзержинск всегда с большим теплом. Спасибо вам. Так же как Луганск, допустим. Я вот просто хотела так сказать, вот эту страницу, так сказать, mm -hmm. в вашей жизни, в вашей биографии перевернуть. Любка Шевцова. вот мы только что ехали забирать, так сказать, вас из-дому. Я говорю, знаешь, куда мы едем? Водителю, ему 20 mm -hmm. лет, вот Алеша. Mm -hmm. Мы вот едем к Инне Макаровой, которая... А, это которая Любку Шевцову играла, так, по, по «Войне братки. Да, а да. я, я говорю, да. Классно. Да. Ему 20 лет, 20. то есть да, даже сейчас, вот, даже из уст такого молодого поколения, услышать слово классно это уже означает очень много. А представьте, что Любка Шососова была тогда? А что это в вашей жизни, Инну? Ну, вот книжку прочли. Я специально ее написала для того, чтобы все-таки осталась память этих удивительных совершенно лет. И создание собственной молодой гвардии. Это же уникально. Во-первых, первый раз мы поехали на натуру, это был 47-й год. Тоже только что война закончилась. Боже мой, как же был степи, терриконы появились, красота. Мы приближались к Краснодону, это были такие маленькие хатки, домики. Что-то очень драгоценное было там. Значит, те люди, которые боролись, ну, на Украине, в Беларуси, ведь этих организаций было много, разных. Это вот молодогвардейцы, действительно, это было очень много их было, погибло много. И они действительно, все это правда, все это, там могут быть какие-то неточности. Это естественно. Спешим это уже на время. Это, да. да, это время должно установить. Но то, что это было, то, что они боролись, а юности свойственно. Чувство справедливости, чувство собственного достоинства. Как плохо Ашнэль, Вас интересует, что это такое? Это наступают советские войска. Порой зрители олицетворяют роль самим человеком. А вот как было в образе Любы Шевцовой. Вот у меня такое ощущение от вас, как от человека, что какие-то качества Любы Шевцовой вы их наградили своими и наоборот что-то взяли от рассказов воспоминаний о ней. Или я ошибаюсь? Я думаю, это обязательно что-то. Вообще, надо сказать, что репертуар иногда формирует человека. Конечно. Я думаю, это так. Но свои собственные какие-то качества, конечно, они воплотились где-то в каких-то моих ролях. Но Люба Шевцова ⁇ это юность, это... И потом тут выражено все. И, и наш гнев против этой оккупации. Все. Ведь, собственно, мы же все... были затронуты этой войной. А вот э, вы играли с такими замечательными. Вот вы говорите, что завтра вас приглашают или сегодня Баталов приглашает вас? А это и завтра. Завтра, это завтра да? надо вот его Баталов курс в фильме. Дорогой, мой, Дорогой человек. мой человек. Ну вот да, Алексей как э, партнер э, хороший очень. И роль как-то стоит особняком. А что нам, собственно, вспоминать? Ну. Ну, например, как я собиралась стать великой актрисой. Это был той редкий сны когда на роль главной героини не делали кинопробы. Юрий Герман писал сценарий, зная, что эту роль играет именно Инна Макарова. был прав. Я оказалась бездарной. Я этого не говорил. Я говорил, что человек рожден для дела. Нужного людям, а не только самому себе. Да-да, я понимаю. Я решительно все понимаю. Отпустили? У актрисы была Отпустили? и такая роль, с яскраво выраженным негативным забарвлением. пора, Михаил, мы же опаздываем. Ты что, Дуся, не заболела ли? Отболела. А что с тобой было? Любовь была, любовь, Катюня. Знаешь, что это такое? Господи, кто о чем? А ты все об одном и том же. Уж пора бы образумиться. Катя. Ну? Катя, сядь. Погоди. Катя, а знаешь, что я надумала? Возьму-ка я из дома мальчишечку, а? Тебе, мальчишечку, лет по 30 надо. Дай глоток. В горле пересохло. Что ты с ним будешь делать-то, со своим Жоркой? Усі героїні Інни Макарової прагнули любові і навіть від страждання, нещасливого кохання не зачерствила душа. А це вже від самої Макарової. Тому що все в її житті освячено любов'ю. Вона прищепила це почуття і своїй дочці, актрисі і режисеру Наталі Бондарчук Чоловік, який нікого не любить, він же одинок. Он несчастен. Он думает, что если он любит себя только, то каким образом он будет счастливым? Это же невозможно. Наташа снимает сейчас фильм о Марии Волконской по ее дневникам. Она сейчас в том возрасте, приблизительно в котором была Мария Волконская, когда писала эти дневники там, в Сибири. А ведь тоже у нее снимались пушихонское старине. Да, ну это она еще заканчивала режиссерский факультет. И диплом надо было делать. А я всегда любила пашихонскую старину с детства почему-то. Что-то мне было в ней и странное, и в то же время что-то какая-то странная генетическая память. Я не знаю, ведь мы все генетически помним что-то такое, что ни, о чем не знаем. Мне так думается. И за что только ты забыл меня. Добро бы я обидела кого, наказала бы понапрасну. Изувечь убил. Ничего этого за мной нет. И для кого я это, это припаса? Кто меня за мои труды отблагодарит? после смерти-то. И помянуть никто не вздумает. Гроба-то, пожалуй, настоящего не сделают так. Колоду какую-нибудь. Нет, будет с меня. Брошу все. Уеду в Ходьков. Надо я об душе подумать. И я вот им подсказала, и они сделали дипломную э, свой фильм ⁇ Пашихонская старина э, ⁇ э, Коля Бурляев, Худсиева, э, сын снимал, но он не знаю где сейчас, и Наташа. Они сделали чудесный фильм ⁇ Пашихонская старина ⁇ который до сих пор, э, когда смотрят, говорят, слушайте, а что же его нигде нету? Это поразительный фильм. Я помню, когда на просмотре в Доме кино кто-то встал и сказал, вот это дипломная работа. А, кстати, текста там читает Сергей Федорович. Я там играю главную роль, это затрапезную. Кстати, вот где я не свойственную себе роль-то играю. Но, но это же образ. какой. Это интересно очень. Я с удовольствием ее играла. А, это ты. Ну вот, сейчас для тебя под воду нарядим, да в полк, а там сквозь строй, да розочками, да палочками. Уж не взыщи, голубчик. Я тоже раба. Ты раб, и я раба. Только я верная раба. А ты неверный, легко сказать, старской службы бежал. И опять возьми. Видишь? Сколько мужичков тебя ловить согнали, а ведь они через этот целый день работы для себя потеряли. Молчишь, так какой ты антихристе таки право имел всю эту кутерьму затевать. Прочь с глаз моих. Накормите его. Хорошая кімната буде просторна і потолки високі. Фільм дівчата не обминули любов глядачів. І тільки Інна Макарова знає, скільки гірких хвилин довелось пережити. У душі її героїні жило бажання любові. був відзняти фінальний епізод, де вона відмовляється від свого тихого щастя тверди не можу. Епізод, як буває, в кіно вирізали. Характер лишився недомальованим. Макарова ну, навидна пришла так, на премьеру. А то мне перед девчатами неудобно. Какая же у нас семейная жизнь получится? Ты в одном общежитии, я в другом. Вот, закончим строительство, тогда уж сразу и свадебку, и новоселье. Ну, гляди Диксон. Я думала-думала, да придумала одну штуку. Бежать Лукьян, Лукьян Лукьяновичем. ты у фильме «О дружине Бальзаминова» Макарова із задоволенням зібрала для своєї ролі тінами стинки, які загубила на творчій дорозі. В такому акторському ансамблі почували себе вільно. Вони часто імпровізували, і саме ці епізоди увійшли у фільм. Костюмна роль набувала рис живої людини. Як ти так вилетіла? Инна да. а вот только что мы с вами, вот перед самой началом, начале записи нашей, вы э, начали наспевывать в, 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 музычную ну, строфу с ведомой песни. Звідки вас мова? Вот так вы говорите, так чисто и звучит, так усердно. <laughs> Расскажу. Во время войны, когда я поступала в Афгик, очень много в Валма... я в Алмате поступала. Он первый раз вот после Курской дуги, еще только 25 дней прошло после битвы на Курской дуге. А уже институт кино открывал набор на все факультеты. Оживала жизнь, оживала, уже перелом в войне был. Так вот, э -э -э -э, кто поступал-то? Ну, с из Сибири девочки сами приезжали. А было очень много э -э украинок. Вот Олеся Иванова Харковчанка была очень талантливой актрисой ее нет, к сожалению, сейчас с нами, она была с абсолютным слухом и с мовой она знала. Потом Сергей, кстати сказать, он не знал украинского языка по-настоящему, читал он прекрасно по-украински, читал Шевченко, да, но так вот, но вот через общение вот такие, я, конечно, и потом я много вот, приезжала и на Шевченко, когда мы снимались, и меня же очень хотели снимать, там меня очень любил Савченко, и, э, режиссер, который да, поставил то, Тараса Шевченко. Который преподавал в Апкике в свое время. Да, да, да. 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 Угу. Ну вот, и поэтому я с ним вместе учила э, стихи какие-то, песни. На зйомках фільму Молода гвардія, а вони проходили в Краснодоні, Інна Макарова вийшла заміж за свого однокурсника Сергія Бондарчука. Нас повінчала Україна, любив жартувати він. І хоч прожили вони разом 10 років, Інна Макарова завдячує долі, що саме в той час, коли починалася її творча кар'єра, поряд був саме Бондарчук. Він завжди був жадібний до роботи. Никогда не упускал руки. мав быть бути самим собою. а головне, зрозумів здатність сдать несть иной Макаровой. на світ очима дівчинки, Друг, яка сказать, не відвикла дивуватися. Не надо думать, что сила террора будет расти с каждым днем. Конечно, в такой обстановке начинать работу будет нелегко, но все же надо начинать. Скажи мне, люба знаешь ты такого кошелу? Олег. Да, Олег. Да, знаю, он из школы, ему не горько. Как по-твоему, хороший он, парень? Да. То есть я хочу сказать, надежный он человек. Да, он очень честный. Ну, вы знаете, так как-то намеренно. Ничего не спрашиваю, Сергей Федорович, я знаю, это 10 лет страницы вашей жизни. но все равно... Но это, знаете, да, это юность, да. это становление, это, конечно, особо. Я, слава богу, мне посчастливилось встретиться с такими прекрасными людьми, педагогами моими, которые меня взяли. Потом Сергей, ведь очень талантливый человек, любил книгу очень. Ну, уж не говорю о моем муже, с которым вот я живу уже 30 лет. Он крупнейший хирург и дивный человек. Мне просто посчастливилось на хороших людей, на талантливых людей, вот так я бы сказала, на, естественно, хороших, <laughs> талантливых людей. И вот я сейчас поговорила с вами, хорошо мне, тепло, светло, но я теперь понимаю, почему вы были, будете молодее Молодых. Потому что у вас есть душа. Нет. Вы знаете, хотелось бы, конечно, подтяжечку бы сделала. Сейчас бы сидела такая вся розовенькая и кругленькая. Надо бы сделать, сил нету, здоровья нет и времени нет. Времени у меня нет. Вам ничего не нужно. Знаете, все. Все могут Да, нет, все могут унести годы. Но единственное, вот если у человека есть. Душа так она и здається И именно глаза, как зеркало души, А глаза у вас такие молодые, кто позавідок могут двадцяти літні? Чесне слово, Спасибо большое. у свої 85 Актриса чудово виглядає її енергії та оптимізму можна тільки позаздрити. Інна Макарова написала книгу Віддяка, у якій розповіла про найцікавіші життєві зустрічі та дорогих її людей. Сьогодні акторка знімається у кіно та серіалах. Нехай не великих, але цікавих. Та попередні ролі назавжди залишаться в пам'яті і ще не раз будуть переглянуті. З вами була програма Родом з України. За тиждень буде нова історія, але не менш цікава. Побачимось!